95% населения земного шарика снимают видео моря вот так. Но так абсолютно скучно и неинтересно. Сейчас я вам покажу, как сделать киношный кадр. Выбираем режим замедленной съемки и приближаем на максимум. Потом переворачиваем телефон вверх тормашками и присаживаемся вот примерно как я. Получается супер киношный эффект съемки. Добавляйте креатива в свои видео и подписывайтесь на меня, чтобы не пропустить еще больше полезных лайфхаков.